Кэтрин Белл. Я джазовая певица. Я приехала в Москву на джазовый фестиваль. Моя любовь к музыке передалась мне от моей мамы. Она русская. Их история с моим фадом произошла в Москве. Мой отец врач из штата Вирджиния. Когда он увидел мою маму, это была любовь с первого взгляда. Была любовь есть. Сегодня Москва другая. Когда я была маленькой девочкой, мы уехали отсюда, когда мне было 7 лет. Сейчас она совершенно другая. Много-много, как это сказать, modern builds, современные здания. Тогда было очень хорошо. И сегодня я очень рада быть именно здесь, на джазовом фестивале, исполнять мои любимые композиции, когда вы пели эту музыку Элла Фицджеральд, Сара Воан. Я именно на них и выросла. О, сейчас мой выход, мне нужно идти.